Вот такая в Москве пурга. Не знаю, видно или нет на видео, но все замело. Все замело, метет. Пишут, что сегодня ожидается метель, но на самом деле это и похоже на метель. Ветер. Почти никто не гуляет. И уже опять расчищают снег. Вот такая ситуация у нас в Москве. Метет с самого утра. Неужели весна опять откладывается?